Ми з ними не спілкуємось. Це не спілкування насправді, це просто допит злочинця. Як є в чистому вигляді: допит злочинця. Паскудного, мерзенного, такого ж не заслуговую на будь-яку повагу, але це лише допит злочинця. І в мене нема бажання з ними спілкуватися, як ви кажете. То глумління або допит. Ось і все. Иван Лыскив, мои витания любящие. Спасибо, с попался. Привет. Как дела? Прекрасно. Я тоже хочу. А вы откуда? С Москвы. Из Москвы. А почему вы говорите с Москвы, ведь из Москвы. О, ну, из Москвы, давайте. Ну, то есть такое впечатление, что вы залезли на Москву, а потом с нее э, слазите с Москвы. Может быть. Да. Это... Хороший. Вы москвич? Да, я москвич. Вы родились в Москве? Да, родился. А автомобиль у вас москвич? Нет. Не полностью соответствуете. Выговор. А вы откуда? Выговор с занесением в грудную клетку. Город герой Белгород. А чем он герой? Ну, такой у него статус. 25, да? Ну, не знаю. Я знаю про единожды герой, а про двадцатый не знаю. Герой Советского Сейчас Союза. Занимаюсь. Город. Герой. В военкомате работаю, в городе Герой. А вы чем занимаетесь? Мы учимся. На стоматолога. На стоматолога учитесь? Это очень прекрасно. У нас, кстати, тут со стоматологией в последнее время весьма сложное отношение. Много врачей уехало, эвакуировались вместе с семьями. Поэтому как бы... Трудновато, просто. Их, их призвали? Призвали? Вы понимаете разницу между призвали и эвакуировались? М -м -м -м, немножечко нет. Не по... У вас нет военно-учетной специальности? Вы никогда не служили в армии? И военная кафедра не проходила? командой не стоит говорить эту информацию. Как у меня есть военный билет? Если у вас есть военный билет, значит в нем есть какие-то сведения, включая военно-учетную специальность. Ну, я, честно говоря, не увлекался, что там у меня написано, получил, все, меня это устраивает. Ну, значит, вас тоже может, могут призвать. Вы же э, человек военно обязанный, э, учитывая то, что вы медик. Ну, думаю, пока не такая степень, чтобы призывали тех, кто запасен. Так именно таких и призывают. Зачем призывать тех, кто не услужил и тех, кто не имеет никакого образования и специализации? Именно такие, как вы, нам и нужны люди со специализацией. Зачем же нам ну, те, кто, что, ни, мои кто мои ничего друзья, не умеют? Видели, что, не что вы говорите? Ну, а мы... Кто-то умеет? Из наших перевязывать. не, но ну, знаете, ребят, из ваших умеют перевязывать значительно лучше, чем просто человек с улицы. Это, во-первых, а во-вторых, но ну, вы же сами знаете, что закон закон Российской Федерации считают, что медики, люди, получившие медицинское образование, становятся автоматически военнообязанными, но ну, просто автоматически. У вас же не зря военный Пока билет, у вас же не зря военный билет но... на руках. У вас же не переписное но... свидетельство и не белый билет, что вы не по здоровью. Ну, просто есть закон, мы сейчас, мы сейчас с вами говорим о каких-то гипотетических вещах, а закон четко предусматривает э, положение о том, что люди с медицинским образованием являются военнообязанными. Много призываете, да, себя в городе? Ну, стоматологов, стоматологи мне не попадались, но вы же помните, я в силу, так сказать, своей должности не очень часто встречаюсь с конкретно призывниками, а ну, думаю, что медики есть, да. Так есть и военные, есть и в военных госпиталях тоже нужны стоматологи. Вы представляете, сколько людей получили ранения в области лица, челюстно-лицевые травмы? Их же стоматологи лечат, правильно же? Это летят через хирурги, а не стоматологи. ЧЛХ, Ну да, это... какая разница? Это же все равно хирурги, стоматологические хирурги. Но у нас не допустят делать эту манипуляцию, если у нас нету. Ну, как минимум, ребят, да? ну как минимум фельдшерами, как минимум фельдшерами, ну, понимаете, да, в эвакуации вы можете работать. Просто можете. Лучше, чем люди с улицы. Ну да, если так смотреть уличные я, то, конечно, я, я понимаю. Ну, раз, раз уж мы начали эту войну, значит, как бы нужно же понимать, что она может коснуться каждого. У нас действительно не очень много призывников из Москвы, из Питера, это так и есть. У нас больше все из периферии, с Бурятии, с э, Очень много, Тагистан, очень, Чечня, очень, да? очень много. Ну, Чечня у них там своя, кухня. Там Ахмат, да? Там Кадыров? Ну да, они, в общем-то, не особенно воюют. А Дагестан воюет, воюют по полной. Да. Не существует же армии Дагестана. Вот они в российской воюют. А, Ахмат что делает? Ахмат, Ахмат, Ахмат тиктоки снимает. А как дела в Белгороде обстоят? Я слышал, у вас там обстрелы. Да. У вас очень шумно. Шумно. Ну так это вполне закономерно. Что-что? А а как давно? Как давно? Как давно что? Шумно. Ну давно. Как нас выгнали из Харьковской а, области, как... так сразу стало шумно. С осени 22 го А года. когда это примерно закончится? Да уж ну, я знаю, ребят, я, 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 я же не верховный главнокомандующий. А вам зарплаты поднимают за то, что сейчас вот такая ситуация? Или... Нет. Не, ну тем, кто тем, кто на нуле, да, тем платят, а я что? Да я чиновник. Я уже на ноль не могу. Ладно, вам удачи. Я счастливо. Так и не понял. Вы как настроены? Послужить в армии или нет такого желания? Если призовут, послужит. При Ислу. необходимости при необходимости. Кто же будет определять эту необходимость, если все будут кричать, что у меня военные билеты, и я не хочу никуда идти. Вот ребята из армии, из, из, Дагестана, у них же нет армии Дагестана, они служат в нашей российской. Армии Москвы отдельной тоже нет, как вы знаете. Нет, вы говорите нам добровольцами пойти в таком случае? Ну конечно, я том, же, что... я же не призываю вас через чат-рулетку, это же глупо. Хотя, в принципе, закон подразумевает вручение повесток в социальных сетях. А вы так делали? Да. Вы именно находили ребят с вашего города? Или... Это совершенно не обязательно. А. Мы, мы оплачиваем дорогу из любой части нашей страны. А есть кто реально вот добровольцы? Много у вас в городе ребят, которые идут добровольцами? Нет, добровольцы все умерли. Добровольцы закончились. Куда же ты? Куда же ты? И сия пучина поглотила и я в один момент. В общем, все умерли.